Перкутурно определяются границы относительной и абсолютной сердечной тупости. Для определения правой границы сначала по правой среднеключичной линии определяется нижняя граница легкого, затем палец-плесиметр перемещаем на 2 межреберья выше и устанавливаем параллельно искомой границе, перпендикулярно ребрам. Далее проводится перкуссия от среднеключичной линии по направлению к грудине. При первом изменении перкуторного звука перкуссия прекращается, и граница отмечается со стороны пальца, обращенной к более ясному звуку. Ориентиром правой границы относительно сердечной тупости служит правый край грудины. Следует определить, на сколько сантиметров наружу от правого края грудины расположена правая граница относительно сердечной тупости или на каком уровне края грудины. Ориентиром правой границы абсолютно сердечной тупости служит левый край грудины. Ориентиром относительно правый край. Верхнюю границу определяем по парастернальной линии. Перкуссия проводится по ребрам и межреберьям до притупления звука относительного или абсолютного сердечной тупости. При этом верхняя граница относительной или абсолютной сердечной тупости может соответствовать ребру или межреберью. Для определения левой границы необходимо сначала пропальпировать, пальпаторно определить верхушечный толчок, в каком межреберье он расположен. Если верхушечный толчок разлитой и пальпируется в 2 межреберьях, ориентируемся по 4 межреберью у детей раннего возраста, у детей старшего по 5 межреберью. Затем следует подняться по данному межреберью косо вверх до передней подмышечной линии. Данное действие мы контролируем пальпаторно, то есть следует пропальпировать данное межреберье от верхушечного толчка до передней подмышечной линии. Затем палец-плесиметр устанавливаем по данному межреберью параллельно искомой границе, перпендикулярно ребрам. Перкуссия проводится от передней подмышечной линии строго по межреберью по направлению к грудине. Не следует во время перкуссии смещаться с межреберьев на ребро, так как это может быть причиной изменения перкуторного звука. Определяется граница относительной сердечной тупости и абсолютной. Границы могут со стороны пальца быть обращены к более ясному звуку. Ориентиром для левой границы относительной и абсолютной сердечной тупости является среднеключичная линия. Для перкуссии левой границы сердца у грудных детей и детей с увеличенным сердцем существует способ ортоперкуссия. Также мы сейчас рассмотрим аускультацию, 5 точек. 5 точек аускультации. Первая точка – это область верхушечного толчка, место выслушивания митрального клапана. Вторая точка аускультации, второе межреберье справа у грудины – это место выслушивания клапанов аорты. Третья точка аускультации, второе межреберье слева у грудины – место выслушивания клапанов легочной артерии. Четвертая точка у мечевидного отростка, место выслушивания трехстворчатого клапана. Пятая дополнительная точка, также точка Боткина-Эрбах, по третьему-четвертому межреберью, в зависимости от возраста, у левого края грудины, место дополнительного выслушивания клапанов аорты. И также это место наиболее частого выслушивания функциональных шумов.